Песня на социальную тоже тему. Она была написана при развале Советского Союза, но теперь она обрела совсем другой смысл, совсем другой оттенок. Я ее назвал так. Я знаю, уверен, хочу. Я знаю, что все мы устали от бед, суеты и невзгод. Уверен, что после загада последует снова восход. Хочу, чтобы клены с березами не гнили от грязной воды, чтоб мы под дождями и росами кубаясь, не ждали беды. Я знаю, прогневались боги за тяжкие наши грехи, уверен все наши тревоги когда то сойдут до трухи. Хочу, что все в мире оружие сейчас же свалили на хлам. Из него отольют пусть игрушки и бороны пополам. Я знаю, что бедствует где-то, там бойня, там смерть, криминал. Довольно пугать концом света, для многих давно он настал. Хочу ближних, чтоб вас любили мы, вот было б тогда благодать, чтоб каждый сумел без наживы другому рубаху отдать. Я знаю, затраят изъяны, и там, где война на войне, уверен, залижутся раны в богатой единой стране. Хочу, чтоб за все, что мы выстрадал, Не ведали бед наши дети, И пусть день без единого выстрела Наступит на нашей планете. Всем спасибо.